Отож шановні телеглядачі, в нас в ефірі гості у нас Олег Русов, це режисер театру Шевченка. Доброго ранку. Доброго утро е, наскільки я знаю, дуже скоро пройде прем'єра в театрі Шевченка. Жениха викликали. Правильно? Расскажите, пожалуйста, какая главная тема этой выставы и в целом за ней. Премьера уже будет вот-вот скоро, ровно через неделю, 20 и 21 ноября. Вовсю кипит работа в театре, сейчас начинается самый горячий период. Это современная пьеса, пьеса современного автора. И это комедия, комедия веселая, шуточная комедия в которой, в общем, основной сюжет заключается в том, что две женщины вдруг решили выйти замуж. Mm -hmm. И, как выразилась одна из них, к ним пошли косяком женихи. Mm -hmm. Вот, собственно, про это сюжет всей этой э, истории, а тему, конечно, как всегда мы в театре стараемся э, искать более глубокие человеческие вещи и там пьеса позволяет нам это сделать. И мы, в общем, достаточно многие пласт всех современных проблем поднимаем. Uh -huh. И э, несмотря на веселый и шуточный характер э, всего спектакля, тем не менее, это, в общем-то, будет достаточно э, душевная история про вот, поиск э, и своего человека в жизни, и поиск любви, и... Э, в общем-то поиск э, жизни, как ее лучше прожить. Mm -hmm. Скажите, насколько, на вашу думку, актуальна зараз есть эта постановка в театре Шевченко? Вы знаете, ну, мы не стараемся искать, скажем так, актуальное. Актуальность, наверное, больше подходит для всяких научных работ, а мы стараемся искать вечное, поэтому стараемся говорить о тех вещах, которые волнуют человека, ну, независимо от времен. Времена приходят, времена уходят, эпохи меняются, а душа человека, поиск, он всегда остается, и поэтому мы стараемся говорить о таких проблемах. А, чем будет зрозумела всем постановка, это может приходить только плюс 18 и... Нет, эта постановка как раз будет интересна и для малых, и для старых, потому что в этом спектакле занят все старшее поколение mm -hmm. театра Шевченко. И все молодое, вот вновь пришедшее поколение mm -hmm. театра Шевченко, они в этом спектакле такой встречаются, скажем так, на мостике времени, на мостике сцены театра. И такая перекличка между вот, мастерами театра и молодежью театра в спектакле будет. Поэтому он и для молодых, и для пожилых. И, естественно, самая Большое достоинство спектакля – это, конечно, ведущие артисты театра, которые в нем заняты. Это и Петр Рачинский, mm -hmm. и Людмила Платонова, и Людмила Захарчук, и Анна Плохотнюк, и Лариса Лунина, и Гарри Чумаченко, и Александр Тартышников. Ну, все-все-все ведущие мастера театра. Mm -hmm. А чи будут якісь особливости постановки, які можуть быть незразумели для обычного глядача? Непідготованого до театру? Ні, в цій постановці таких непонятностей не буде, тому що історія сучасна, історія із сьогоднішньої життя, але історія, ще раз повторяю, веселої, вона це анекдот. А, наприклад, чи були у вас якісь проблеми з постановкою саме у розмовах з акторами, чи важко було їх якось направляти в правильне русло? Чи, как бы вы завжди находили спильному мову с вашим актором? А, а, ну, внутренние проблемы всегда существуют. Без этого не обходится ни одна семья, ни, ни, ни одно человеческое сообщество и ни один коллектив. Но на удивление в этой работе у нас их практически не было. Потому что пьеса очень хорошо легла на тех исполнителей, которые работают в этом спектакле. И э, в, в этом, ну как сказать, это вот редкий случай, когда бывает стопроцентное вот, совпадение актера и э, литературного драматургического материала. Mm -hmm. А как у вас так получилось, что вы так ну, подобрали актеров? Вы же проснулись и сказали, значит так, на эту роль я беру этого, этого и нет, Нет вы знаете, авторию. я проснулся и сказал: Я беру эту пьесу, потому что есть эти актеры. Это было так. Я поняла. А скажите, ласка, я, насколько знаю, это не единственная сейчас пьеса, которая ставится вами, и есть еще одна пьеса. Расскажите, пожалуйста, что про нее. Есть еще, это самостоятельная работа тоже актеров Театра Шевченко среднего поколения, скажем так, уже известных актеров харьковчанам. Это Сергей Гусев, Андрей Борис, Светлана Февралева, Оксана Шопина. Вот ребята загоняют договорились сделать такую маленькую небольшую пьесу, одноактовку, тоже комедию, тоже веселую для того, чтобы ну, как-то под Новый год поднять настроение людям. И вот сейчас мы плотно занимаемся этой историей. Это ну, современная история, которую мы там практически сами написали, вот. А, называется, наз, название будет чертова дюжина. Может mm -hmm. быть, кто-то уже где-то что-то слышал, где-то что-то видел. Опять так получилось, что идут тоже горячие репетиции. Мы, получается, работаем сейчас по 12-15 часов, реально. Потому что до репетиции, после репетиции, между репетициями основного спектакля мы делаем вот эту самостоятельную работу. И как всегда, поскольку одна комедия, вторая комедия, уже не хватает ни юмора, ни сил, ни смеха на все на это. Потому что комедия всегда это самый тяжелый жанр его тяжело репетировать ну, на самом случайно. деле. А скажите пар, про актуальность ей пьесы? Про что взагалі выставок? Так тоже очень простая история, но мне кажется, и очень поучительная, и интересная, особенно молодежи. Там молодой человек. А, о, интересно. Видите, даже не, не подумал, там молодой человек выбирает себе жену. Ага, тут наоборот. Перекличка а, получилась, да, я даже, видите, даже себе не представлял этого. <реш> Трішки все наоборот. А ось як вийшло так, що актори самі підійшли до вас і сказали, ось ми хочемо поставити виставу, допоможіть нам, як це вийшло. Ну тут е -е, була, була ініціатива е -е, адміністративної частини, не театру, а чоловіка зі сторони, який хоче антрепрезию зробити, тут було бажання акторів щось зробити. Uh, ну, я в данном случае просто выступил как координатор, который, ну, свел всех воедино и начал работать с этим mm -hmm. материалом. Ну, насколько я зрозумела, актеры, которые работают в одни выставе, не работают в инчей. Чи работают и одни Нет, и Нет, вот как раз и Андрей, <свят> Борис и Сергей Гусев заняты в основном спектакле. И у них тоже две премьеры подряд получается. И скажите, насколько это тяжело? путаются они между выставами? Очень тяжело, <свят> очень путаются. Особенно с текстом, потому что забывают, что сказать сюда, а что сказать сюда. Mm -hmm. А персонажи разные, читаешь Конечно, это... Конечно, потому <клев> что образы и характеры разные. И э, э, это на самом деле интересно. Э, и в спектакле вот, чертова Дюжина интересный материал получился у Светланы Февралевой, потому mm -hmm. что ей придется играть три разных типа женщины. Вот, это... Трех разных претенденток на руку и сердце. Да, и это, я считаю, что это колоссально интересный актерский опыт. Конечно, я даже я не знаю, как это можно так сказать. Это, это тяжело, це, це это действительно тяжело. Бути. По замыслу, да, это как бы что-то может из этого получиться. Но надеюсь, что Света все сделает и справится. А для вас, как для режиссера, важко ставить две выставы сразу? И сколько выстав вы ви могли ставить в другие времена сразу? Честно говоря, я не задумывался об этом совершенно. Тяжело только в том плане, что мало физического времени. Надо же еще иногда и поспать, и перекусить чего-то. А так, в принципе, не, все нормально. Я когда-то однажды в шутку лет 10 назад сказал, что я могу в год поставить там 12 спектаклей, потому что, ну, если будут разные актеры и разные художники, потому что сам процесс, угу. он един, он, в принципе, не меняется нигде. Единственная сложность и, и важность, это, безусловно, замысел. Это творческие решения, художественные художественные находки, это, безусловно, 12 спектаклей, конечно, не поставишь. Mm -hmm. А кто сейчас вам помогает? Кто художник? Художник все сами все, сами. все сами И актеры. в одни выстави, и в другие Нет, нет, нет В театре Шевченко идет серьезная солидная работа Художником спектакля является Татьяна Дмитриевна Медведь Главный художник театра Работает над костюмами художник-модельер театра Алина Горбунова Музыку специально написал к спектаклю Геннадий Фролов Танцы ставит Елена Приступ Все есть... серьезно, нет, все серьезно Шевченко, это очень это серьезная, всегда очень серьезная академическая работа, и это правильно. Так. Потому что никогда театр э, не делает пустяки, никогда театр не опускается до ну, проходных, пролетающих работ. Может что-то лучше получиться, что-то хуже, но театр Шевченко всегда старается держать уровень, марку, чтобы к зрителю выходить. І з хорошим качеством, і з глибокими мислями, із Угу. душою ну наскільки я знаю, що в театрі Шевченка вже майже всі продані квитки на прем'єру, Так. Да. а тому не посмію вас попросити для наших глядачів на прем'єру, вистави білети. А ось, наприклад, не чортову дюжину. Чи можна попросити вас два білети? А ми, шановні телеглядачі, розіграємо їх в нас в прямому ефірі. Можна на чортову дюжину, пожалуйста, з удовольствием. Ждем. Прекрасно, Тому шановні телеглядачі, прошу всім написати нам на нашу пошту. Можете написати театр, театр, театр або театр Шевченка. І хто перший нам надійшла цей лист? Ми відправимо або ви прийдете до нас і ми віддамо вам запрошення на цю виставу. Отож, дуже дякую, що ви до нас завітали в ефір. Дякую, що розповіли. Нагадайте ще раз нам глядачам, коли буде відбуватися прем'єра, і яка прем'єра, в який день в котрій годині іде в театрі Шевченка 20-21 первого прем'єра спектакля «Жениха викликали. А на малой сцене театра оперы и балета 27 ноября состоится премьера самостоятельной работы актеров «Чертова дюжина». Вот уж, шановни всіх всех запрошу, а вы залишайтеся с нами, будет ще цікаво.